обзор. Тут мы попадаем в прихожую. Здесь у нас уютный шкаф такой сделан с 3 отделениями, да. Здесь вынесены счетчики, приборы, видеодомофон. Так, первая комната. Это у нас комната. Давайте посмотрим. Да, это мастер у нас спальня со своим санузлом. Опять же, проверяю косяки. Хорошая дверь очень. Да, мягко закрывается. Это у нас окна на инфраструктуру, я полагаю. Да, это у нас на детскую площадку и бассейн, окошечки. Пойдемте дальше. Так, санузел у нас второй есть, да, гостевой. Это у нас кухня, видите, отдельная кухня, ниша под холодильник, каменная столешница, достаточно уютная кухня, балкон у нас, да, такой вот, не маленький, он тянется через 2 комнаты. Угу. Это у нас вторая комната, холл, где принято в русском масштабе отдельная кухня, отдельный зал, выведены все уже интернет-кабель, вот такая светлая. И я полагаю, что это вторая спальня, да. Окошечки у нее на север, очень здорово, не будет печь. Прекрасная квартира, супер просто, ну просто. Красивый вид на горы, ну и вот такой вот замечательный у нас. А мне, кстати, нравится вот это все. Тематика такая интересная, да. Замечательный вид на горы. Так, у нас здесь выведено под кондиционер. Нужно поставить вот сюда систему сплит. Кстати, смотрите, какой качественный ламинат. Это дуб. Очень качественные розетки. Интернет. Двери. То есть это у нас полноценная двухкомнатная квартира. Супер.